my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah. Всем привет, с вами Александр, канал LexoCars. Итак, в последнем видео вы видели, как начался ремонт моей лодки. В этом видео мы будем продолжать ремонтировать лодку, будем устанавливать двигатели, будем, может быть, спускать на воду, заводить. И расскажу вам, что мы сделали с моторами для того, чтобы улучшить техническое состояние лодки и ее технические характеристики. Итак, поехали! Вот наш мотор. Мы сделали очень много манипуляций с этим мотором, потому что изначально они были собраны неправильно, не сам двигатель, а все навесное оборудование. И сейчас Дэвид, который занимается ремонтом моей лодки, расскажет, какие были правильные и неправильные решения до того, как этот мотор поставили, скорее всего, в 2007 году. Дэвид, привет. Привет. Так, помпа, ротор памп мы поменяли, потому что неправильно стоял, поменяли манифолды, райзеры, поменяли термосет-хаузинг, потому что тоже неправильно стоял, поставили новые фиттинги, новые шланги, и работает как чистые. И мы сейчас еще сделали какую систему. Мотор у нас работал от электрического топливного насоса. Да, и вернули мы его на механический топливный насос, потому что все-таки механический топливный насос более надежный и подает давлению столько, сколько мотор требует. Да, то есть обороты двигателя повышаются, давление, естественно, топливной системы повышается. С электрическими моторами чуть другая проблема. 12 вольт подается и мотор работает. Так что сейчас запускаем мотор. Ты воду включил, да? Да. Итак, первый запуск после апгрейда. Давай, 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 давай. Итак, пока я был на работе, Дэвид позвонил, сказал, моторы он уже установил. Точнее, их просто опустили прямо туда, где они должны стоять. Сейчас мы должны немного их отрегулировать по высоте, чтобы они совпали с валами. И можно будет все подключать. Моторы уже стоят на своем месте. Вот только слегка не совпадает по валу. Так что сейчас их поставим по уровню, по тому, которому должны они стоять, и будем все подключать. Итак, производим первый запуск за долгое время. Подключили воду. Сейчас будем заводить один из моторов. На, все, снимай. Давление есть? Ну, ты качай. Молодец! О! Не касаются, нормально. Не касаются. А? Не касаются.
правый, да. Нормально. Да. Pump it, pump it. Hit pumping. Don't stand behind the ropes, okay? Pump it. Давай. Ай, молодец. Clear? Давай. А ну давай. Еще раз. Еще раз. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. Вот и настал долгожданный спуск на воду. Будем спускать и будем смотреть, потечет что-то или не потечет. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. I've been driving this train, years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh.
And I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, Ну что ж, вот и подходит к концу наш ремонт. Дальше будут испытания, настройки карбюраторов, немножко окультурить снутри, снаружи лодку, рыбалка, отдых. Оставайтесь с нами, подписывайтесь на мой канал, ставьте колокольчик, лайк и всего вам хорошего.